Эй, hey, эй, hey, всем привет! Сегодня сегодняшнее видео, да. И сегодняшнее видео, оно будет про мою книжечку. Я как-то сразу ничего. Ладно. Это видео про книжку мою. Там ничего не написано, там все нарисовано. Ну то есть, знаете, я очень люблю рисовать. И иногда у меня это не очень получается, но все равно я люблю рисовать. И я люблю еще петь и танцевать. И мне пофиг, если честно. Как думают другие, нравится им или не нравится. Думаю, вы уже знаете то, что я в четвертом классе. Так что еще я хочу похвастаться. Я знаю то, что это плохо. Но вот. Я знаю то, что это плохо, но так хочу просто. Извините. Ну, просто я так хочу. Короче, в общем, я в классе рисую лучше всех. Всех при всех. И даже в пятом классе есть такие люди... И даже, не знаю, которые рисуют хуже, чем я. Так что, надеюсь, это так это будет продолжаться. В общем, поехали. И для начала я хочу вам показать один рисунок. Это рисунок рисуночный. Я не знаю, что это такое. В общем, смотрите. Вот так он выглядит. Да, это странно, но я не знаю, что это за рисунок. Вот это типа лапка, это мясо, это малина, калина, я не знаю, что это малина, это будка, типа, а -ля, это мясо, опять же, мясо. Эм, пончик, угу, пончика, цветочек непонятный, какая-то рука. Я не знаю, что это такое. Тут бабочка я хотела нарисовать, но я не знаю. Но это знаете, я это рисовала за полчаса, даже меньше. Я нарисовала где-то за минут 15, правда просто вот я решила приставать мне, мама, купила новый мелкий, но я и решила, да не обращайте внимания, там, то, что вот, вот это вот, это так просто. А, ну, начинаю... Короче, покажу, показываю обложку моей книги. Вот так вот, выглядит вот, моя книга. Вот так вот. Да, я не знаю, вот тут вот, я все продумала, видите, тут ничего не написано. А, а я не скажу вашу мою настоящую фамилию. Хотя, мне кажется, знают все мою фамилию. Но, блин, нет, я не скажу все равно пока что. В общем, это вот книга канцелярская. Я ее немножко украсила так, типа. Надеюсь, вам нравится, я не знаю. Но мне очень нравится. Только вот единственное, вот это вот не очень получилось. Я не знаю, что это вообще. Я вообще не знаю, что это такое. Но, в общем, я хотела что-то наподобие радужного тюленя нарисовать. Первый рисунок был где-то полтора года назад, потому что эта книга у меня была еще давно, просто я в ней рисую редко достаточно, когда мне просто вообще прям нечего делать, я решила, я всегда начинаю рисовать. И, в общем, вот мы начинаем открывать книжку. Та-да-да-да. -да -да. В общем, вот, вот именно так вот выглядит. Вот это я не буду показывать вам, потому что написано ⁇ нельзя ⁇ И только если... Ну, не знаю, ну, потому что я не хочу. В общем, там ничего интересного нету, в этом нельзя. Дальше, смотрите, вот, вот это вот, типа, я раньше любила такую игру, называется эта игра на телефоне у меня была игра Stargirl, я не помню. Я вот у меня появилось такое платье, только оно было других цветов, и му мужчина вот такой у меня, у моей. Вот я играла вот типа за такую девушку. Вот, и у нее там всякие платья, все такое, бла-бла-бла. И у нее такой мужчина был. Вот, и я решила нарисовать, но это получилось некрасиво. Совсем некрасиво. В общем, продолжаем. Следующие рисунки будут намного лучше. Ну, блин, я не знаю. Но ну, вот это вот, это было... Вот это я не знаю, что это за хрень. Я... Это я типа рисовала... Знаете, блин, ну это некрасиво. Вот первые два нормальные еще. Ну, вот, вот это вот, я не знаю, что это. Некрасиво вот. Юбка какая-то. В общем, проехали. Вот это мне очень нравится. Я не знаю, сейчас... Вот, вот это главное. Сейчас мы... Это такая туфля, я хотела сделать ее фиолетовой, но не очень получилось. Но так это нормально выглядит, мне кажется. Красиво. Мне нравится. И вот это. Это типа, знаете, а так похожая модель туфли. Только единственное, что здесь не очень получилось, это вот эта вот штучка. Тут немножко должна быть вот так. А так это нормально получилось. И, в общем, следующее. Следующее. Это у нас вот это. Вот он. Это я, ой, это, это я немножко перелистнула, нем извините. Так. Вот, вот такая вот женщина, а принцесса, принцессы, я не знаю, что это. Эм, это мне было все равно. Это еще в прошлом году я рисовала, так что не судите строго. Это реально в прошлом году было, честно. Вот так вот. Так что моей книге уже полтора года. Да. Мне ее подарили где-то. Зимой. В прошлом году зимой. Не в этом. Я не знаю. Это вроде полтора или два с половиной. Не, полтора вроде. В прошлом году. В 2014 году мне подарили зимой. Ну, то есть не мне подарили, я сама решила. Э, такую книжку у, у дедушки. Вот следующее. Это типа замок. Ну, я не знаю. У меня, конечно. Я, конечно, не профессионал, но это все еще было... В прошлом году. И вот корона, типа. Это не лицо ничего, это не шея такая, это по жирафа. Вот это уже начинается с... в этом году, как вы уже видите, Новый год, все уже 2015. Ну, как сказать, это не совсем было в Новый год. Хотя да, это было в Новый год. Я решила порисовать. Но, знаете, у меня получилось нормально, но как-то, знаете, ну, надпись не та. У меня написано рисуночки, а не рисуночек. Ладно, поехали дальше. Вот у меня. Это я пыталась нарисовать тюленя, только... Нет, не вот. вот. Вот это я пыталась нарисовать тюленя. Здесь у меня всякая фигня была, так что я ее зачеркнула, зарисовала. Вот, тут даже написано тюленчик. Вот. Я даже могу вам приблизить немножко. А, стой, камера, не надо, куда. Вот, тюленчик. В общем, он... а! нет общем стой куда у меня там мусор нельзя чтобы все видели мой и... мусор <свёздить> что за фигня я... о боже я... я лучше немножко меньше я... у меня камера трясется нет все вот так нормально в общем как то надо поставить обратно сейчас секунду ну вы можете увидеть то что у меня получилось получился тюленчик надеюсь нормально там вы, вы ничего не видите лишнего я не знаю потому что я так поставила камеру криво немножко. И, нет, криво криво. Вот это тюленьчик, аля. Я, я не знаю, но у нас немножко не получился. Это такая девочка. Я просто нашла одно классное платье. Я решила... Вот не саму не, не саму девочку, потому что девочка у меня так э, получилась. А мне главное было платье. Оно, знаете, типа... Ну мне это нравится. Вот. И ну, думаю, нормально. Потому что я не знаю. Но мне нравится. Если вам не нравится, то я не знаю. Следующее это я недавно рисовала, неделю назад. Вот. Начнем вот с этого. Ну какая же у меня книжка без хрюшки? Я так люблю хрюшек, то что вообще, блин, это мои любимые животные. Да, это странно как-то, я не знаю, но это правда. Вот, и вот я у меня есть, блин, что? У нее разные ноги. Ну, просто я, ну, как-то спешила. Я же уезжала, в общем. И здесь вот, вот этот вот, милашки разные. Вот, это из одной серии. Вот эти вот милашки, которые я сейчас вам покажу полностью. И вот эта вот девочка. Хрюшка не относится к этому. Они из одной серии. Вот, смотрите. Милашки. Ну, разве не милашки? Здесь, здесь вот, типа, это доги доги доги. Вот доги. А, вот это вот м -м, доги такой, я не знаю. Это типа больдога. Я не сама не поняла сначала. Я чуть-чуть вот так поняла. Это типа КТ. КТ. Вот такой КТ в банке. Ну это вообще банка КТ. И вот такой вот, типа, чули. Ну я не знаю, кто это. Это кип... я не знаю. Это рыба единорог. Что? получилось, ну ладно. Не без Ой, нет, я точно уже знаю, что я что-то не то сделала. Угу. Вот как-то так. Если вам понравилось это видео, я... Вот еще, да, все. Если вам понравилось это видео, поставь мой мне не мой, а мне пальчик вверх. Надеюсь, тебе реально понравилось, потому что я не знаю, я рисовала старалась. Это было некоторые полтора года назад, так что не судите, пожалуйста, меня строго. И да, всем удачи, всем пока-пока.